На початку квітня весь світ відзначив День здоров'я, і наше місто теж не виключення, але в зв'язку з погодними умовами святкування довелося перенести. Та вже п'ятий рік поспіль громадська організація наше місто разом з дітьми святкує це свято. Цілі такого заходу є залучення молодого покоління до здорового способу життя і до творчого розвитку особистості. Дорогі діти, я провожу сьогодні цей праздник, посвящений Дню здоров'я. Цей праздник став для нас вже традиційним. Мы его проводим в пятый раз. Такими подобными мероприятиями я хочу показать детям, что в жизни есть множество направлений, куда можно потратить свою энергию. Это спорт, чтение книг, там, рисование, искусство, много-много чего, на совершенствование. Я хочу, чтобы с ранних лет дети понимали, к чему нужно стремиться, что кроме интернета, дискотек и праздного образа жизни есть другие направления, где можно натренировать свое тело, совершенствовать ум. Также желаю всем детям и родителям быть здоровыми, счастливыми, стремиться к успеху, всегда побеждать и во всем, прежде всего побеждать себя. Будьте здоровы! С праздником вас! А що ж до конкурсів і призів, то жоден з дітлахів не залишився без уваги. Кожен мав змогу взяти участь у багатьох естафетах, починаючи від найпростіших, таких як золота рибка чи малюнки на асфальті, і закінчуючи вже більш професіональними, таких як спортивний велосипед, ролики чи воркаут. Сегодня у нас множество подарков. Около 600 подарков купили и наша организация, плюс наши помощники, друзья. И присоединились общественные организации, организация воркаутов, велоспорта и игры патриотов. Это те спортивные организации, которые помимо своей основной статутной деятельности проводит мероприятия для детей города. Сегодня у нас спонсоры и магазин «Карапуз», и пиццерия «Челентана», и аптека «Каскад» и магазин «Киевстар» или «Мобифон». То есть те структуры, которые просто вот отдали деньги для того, чтобы сегодня детям было интересно. Поэтому это будет двойное награждение, поскольку в каждой эстафете будет определено лучших три места, плюс еще три победителя таких вот э, э, за лучшие результаты. Вот. А остальные дети получат еще дополнительную возможность получить подарки, поощрительные призы, участвуя и в лотерее, и еще в такой игровой программе, которая будет в конце. Укрим подарунков, дети отримали грамоты и много позитивного настрою Мы когда рисовали э, ну, на асфальте, то рисовали очень старались, потому что очень хотели выиграть. Мне очень нравится это мероприятие, на нем много разных конкурсов, есть выигрыши, можно занять первое место и получить очень хороший приз. Мне понравилось, как, как я играла в игры, и сейчас пойду кататься на машинках. Хорошее мероприятие, хорошие все кружки здесь. Там отжимания, там підтяги, ну брать гантелю, там поднимать. Потом там на роликах хороші старти, на велосипедах кто медленней. Я би ще раз хотів, щоб були такі такое мероприятие. Кожен з дітлахів був у захваті від заходу. Мне очень понравилось то, что мы сюда пришли, потому что ну, тут очень весело. Да, тоже несмотря на погоду, мы отжимались, руки все грязные. Хоть я и меньше своей подружки отжалась, но мне очень честно понравилось, но это весело. Ну, это мероприятие нам очень понравилось. Его проводят каждый год. И многие участники пытаются получить, ну как бы не получить, а заехать в призы, получить призы, подарки. Мне нравится в этом празднике, что тут много детей, которые даже несмотря на такую плохую погоду, ну постоянно играют, бегают, все веселятся, все дружные, никто там не ссор не ссорится, не спорит, что ну, так много конкурсов, везде можно поучаствовать, что есть лотерея, подарки, весело, всегда настроение всегда хорошее. Мне тут нравится то, что э, э, все, ну дети пандроски взрослые занимаются спортом например там отжиманием э, там гантели велосипедный спорт э, на роликах э, это ну влияет на, на это здоровье а э, еще нравится ну а хорошая а, организация она ну э, и, и, и подарки есть грамоты есть Громадська організація наше місто змогла всіх присутніх подарувати солодкий настрій, провівши дітей разом з батьками через ворота солодощів. А ми ж, в свою чергу, ще раз хочемо привітати усіх мешканців міста із святом, побажати здоров'я, позитивного настрою та натхнення та виразити вдячність громадській організації наше місто за щирі посмішки всіх присутніх.